Объехав весь город и окружности на велосипеде, я увидел места будущего кладбища, этого кладбища. У нас по Куприна 1А проведены работы проектные. Место соответствует требованиям стандарта. Дано прямое указание на ближайшие сессии, да? Что мы делаем? Значит, во-первых, на да, разделить проект и плюс мы будем выставлять на конкурс работы, связанные с этим. Это да, задача номер один. Потому что то кладбище новое, которое предполагается там между железнодорожным мостом и веселым Ивановским э, самым водоемом, там место, конечно, неплохое, там очень много, очень много места, но до тех пор, пока не будет утвержден у нас генеральный план города, мы пока не можем потом в направлении того места двигаться. Генеральный план города будет окончательно так понимаю, утвержден где-то к концу этого года. Вот. В этой связи актуально действительно будем работать по укупленному. То есть мы в курсе все будем делать. Спасибо. Сергей Павлович. так по так. предприятию, коротко, Да. Сегодня произведено захоронение безродного с утра. Перед этим было захоронение еще два. Поэтому как бы тяжело без транспорта, но находим. Консенсус и работу в проводе. По транспорту КП, конечно, то, что я уже обращался, согласно бюджетного запада. Да, просили, конечно, Владимир Васильевич, вас как бы немножко помочь, чтобы, как мы с вами разговаривали, транспорт нам 356 тысяч, которые в пересечестве да, проходили, чтобы как бы нам выделили на приобретение похоронного транспорта. Да если бы не снег выделили, я вам сейчас да, скажу. Если бы не снег, дали бы эти деньги, пошли бы туда. Покажи, хорошо, да, будем да, надеяться, а что найдется. Так, скажу еще жителям, как бы обращаюсь, я прошу всех, что оплата за выполненные работы у нас производится только по адресу школьная 6. Там специально сидит человек, который принимает заявки, выдает документы и так далее. Все остальное, если вы там с кем-то заключаете договора, это все предприятие не имеет никакого отношения просто на будущее. Потому что вал, очень много частников, которые там берут сами, просто физических лиц, бывшие работники, просто люди, которые пытаются там заработать, это жизнь. Поэтому просьба, если чтобы все было официально, все оплаты производятся по адресу школьная 6. Кроме того, по кладбищу Клининской, то, что вы рассказывали, были там проверку сделаны определенную, сейчас направлено письмо на ЖЕО. но, насколько я знаю, ЖЕО не проводила таких работ, транспорт применялся, я смотрел, там повреждено 4 оградки, чуть причем больше, существенно. Чуть больше, чуть больше. 4 в одном месте то там такие мелкие, то такой, ладно. А вот четыре, которые снесены четко, конкретно, там кусты самшита метров 30 перли. Да, да, увидели. то есть там получается дорога старая, 70-х годов. И могилки, 70-х, 80 понятно, годов, же... тоже оградки эти. То есть, э, если э, работники ЖРЭО, которые работали на кладбище, они знали прекрасно, где все проходит. Мы там транспорте вручную закатывали, потому что нет возможности технично, чтобы ну, заходил трактор или что-нибудь. Сейчас, работаю. стоп. Проводились работы по снегоочистке в связи с тем, что было много снега. Их надо было проводить. Правильно, да? Тракторист, который сидел за рычагами управления этого бульдозера, ну, я понимаю, он не мог увидеть все градки, потому что толщина снега была в некоторых местах, переметы были более метра. А оградки там находятся на высоте где-то 50 сантиметров да. То есть обвинять тракториста, он это, естественно, неумышленно делал. Дальше. Обвинять ПЖРО или кто там убирал, какой -то трактор, да, тоже... То, -то, то, то есть там Возгоковский мог убирать там или еще что-то. Это кто-то частным образом... Сейчас, образ. репу. Сергей мало того, там еще есть один же вопрос. Там же есть один вопрос, если, я так понимаю, обратиться к ДБНам, то, очевидно, ширина этой дорожки должна быть больше, чем люди сделали оградки. Это еще и вторая серия. Тем не менее, ко мне уже есть, на меня есть обращение от граждан с просьбой там, устранить, кто это делал. Значит, давайте определитесь, кто там это сделал все-таки, потому что там не так много работы, честно говоря. Там в некоторых местах есть погнута, скажем так, эта, вот эта вот труба погнута основная, и приварить не надо будет оградку. Но еще раз повторюсь, в том числе для жителей, есть вопросы по поводу вообще расстояний, которые необходимо соблюдать при захоронении, потому что просто так хоронить где вы не хотите и ставить оградку, как вы хотите. Но это не совсем правильно, потому что в данном случае вот происходит то, что эти места ж не просто придуманы нам. Разрывы или места прохода в коридорах не просто так придуманы. На случай вот такой ситуации должны быть определенные выдержанные расстояния. Я так понимаю, в этой связи расстояния не были выдержаны. Потому что ну, на водоводовском кладбище там можно расчистить без проблем. А здесь я сам посмотрел, я, я представляю, как этот бульдозерист работал в этих условиях стесненных, если отвал там больше трех метров у него, да, то есть, конечно, практически невозможно. То есть люди думают, что там достаточно проехать автомобиль, ширина которого не больше двух метров, или грузовик 2,15. Но в данном случае отвал идет, отвал больше трех метров бывает. И, конечно, под снегом он не увидел, то есть обвинять то, что он надел. Мало, то есть это частник расчищал по чему то частному заказу, то 30, вообще, да. то вообще найти это будет практически невозможно. Корей, вот так ну, ест, что ну, надо это помочь, бывает. потому что кладбище у нас находится на балансе. Я думаю, какие-то работы мы проведем. Кладбище мы на деньги благоустройства кладбища учтем в том числе эти работы. Но и тем не менее надо будет встретиться с родственниками пояснить, что установление градок в к дорожкам, что невозможно проехать, наверное, все-таки недопустимо. Теперь дальше вопрос, вопрос по запросам. Значит, смотрите, Стрипович, вам направил запрос я. Там еще комиссия депутатская работает. А комиссии вы документы не дали там какие-то, так? Мы комиссии все, что законом предусмотрено, надали документы. Вам на ваш запрос письмо мы отправили, все зарегистрировал, Там ситуация какая. Вот допустим было по бугру у нас заявление на горячую линию, которое тот мы вам ответ дали по горячей линии. Там получается он Написал заявление, что просит своей матери такой-такой-то э, данные не надавать, поскольку у него с мамой неприятное отношение, и он просит не надавать информации про его зарплату. Серегу. То есть это персональные данные, тогда мы не имеем права надавать сторонним лицам. Следовательно, я истребовал с налоговый документ, форму 1ДФ и от вас истребовал платежную ведомость на получение заработной платы. Вы должны понимать, что деньги коммунальных предприятий они не могут, их расходование не может быть тайным. Это относится к публичной информации, Мы чтобы вы знали. ежемесячно, только что Север, да, Север, да. Север, да. Север, да. Север. в том числе там будут еще дополнительные запросы, запросы на вас. Вы, пожалуйста, на них ответьте.